Если хочется вырваться из города и отдохнуть душой, добро пожаловать в Завидное. Здесь уютные шале с джакузи, современной кухней и панорамными окнами ждут вас круглый год. Вкусные завтраки и авторская кухня украсят любой день, а для детей – веревочный парк, мастер-классы и контактный зоопарк, где можно подружиться с пушистиками. Рыбалка, водопад, зеленые лужайки – все для релакса и семейного счастья. Настоящее место силы, куда хочется возвращаться. Подробнее по ссылке в описании.